told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you. Рада всех приветствовать на своем канале. Дорогие мои, сегодня на календаре 6 мая 2024 года. На основном канале для вас уже выложено 2 видео. Честно говоря, у меня тут есть одна такая тема волнительная, которую еще собиралась сегодня сделать. Скорее всего, адресую ее опять-таки на основной канал. По поводу нашумевшего красного дождя. Сами испугались, потому что, неприятно было посмотреть, насколько он опасен или нет, потому что разная молва была. Если получится, не выключат сегодня у нас свет в Харькове, постараюсь на основном канале сделать. Ссылочка на основной канал в прикрепленном комментарии. Там, в принципе, все координаты, если вы хотите попасть на личный расклад, либо пройти обучение по одной из наших колод, либо приобрести одну из наших колод. В любом случае, вся информация в прикрепленном комментарии. И тема, запрошенная вами: стучит, гремит. Новость или событие на пороге. Это считанные дни, недели, до месяца, может быть. 4 из вас человека, расклад, он у вас отыграется в жизни в очень скором будущем, дорогие мои. В руках у меня сегодня танец шамана и лайт-расклад для вас, мои хорошие. 4 королевы на столе, 4 циферки. Выбирайте, как вам удобно, по знаку зодиака себя или по циферке, работая со своей интуицией. Давайте посмотрим. Стучит, гремит. Новость или событие на пороге. Королева чаш, стихия воды. Либо вы загадали единичку. Можете загадывать на дочерей, матерей, подруг, кого хотите. Посмотрим, что покажут карты. Так, поехали. Так, ну-ка, сейчас. Не совсем это, честно говоря, известие. Почему? Девоньки, я не знаю, здесь такое впечатление складывается, что вас подвозить кто-то будет. Смотрите, причем, как выглядит этот расклад, вот как событийный ряд. Мужчина, который, вот мне хочется сказать, манипулирует машиной. Мне вообще здесь больше похож таксист, да, причем по определенно заданному маршруту. Такое складывается впечатление, что кто-то из вас закажет машину. То есть это будет маршрут. Такси это грузовое или нет, простите, сказать по этому раскладу я точно не могу. Но то, что человек, который будет за рулем, четко считает, да, сфотографирует, что называется, ваш адресок, это 100%. Маршрут будет заказан заведомо, карты пока, вот как вызов машины на дом, девочки. Мне, или откуда-то, да, мне в любом случае падает, что вы еще будете ждать. Вот мне хочется сказать, я переждала машину, и я терпела тебя в ней. Вот так мне хочется говорить по этому раскладу. Здесь, знаете, когда в машине захочется залечь на дно, достаточно, такое знаете, напористый мужичонка такой в машине, который виртуозно водит руль, вот так вот показывают карты, будет вас куда-то вести, вцепится мертвой хваткой. Вот мне так, знаете, хочется сказать, отбрыкиваться от него будете. Совершенно новый человек в вашей жизни, и склонять он вас будет, собственно говоря,
Расскажи о себе. Вот такое впечатление, что он будет пытать какие-то ваши секретики. То ли, чтобы вы что-то рассказали, то, о чем вы говорить не хотите. То ли, чтобы вы о себе ему что-то рассказали. Ну вот настолько настойчивый, настолько упертый. У меня такое впечатление по этому раскладу, что пока он вас из пункта А привезет в пункт Б, вот, он вам достанет вас до чертиков. Это во-первых. Во-вторых, ему будет казаться, да, вот это выглядит будет так, что он уже, ну, вы у него практически в кармане, да, вот, что это вы уже вообще его, и остается дело за малым, только назначить свидание, назначить встречу. Вам будет сложно это общение, сложно будет от него отвязаться, девочки. И несмотря на то, что карта показывает мужчину свободного, одинокого, либо он моложе по возрасту, либо вот вы меня простите, вот он падает жезловым, а мне так и хочется сказать, то ли он маленького росточка. Фиг его знает, может там он это подбородком по рулю ерзает. Может, еще что-то с ним не слава богу, да, но вот почему-то у меня вот росточек, во-первых, вот знаете, как полненький и маленький, или толстенький и коротенький, ну, в смысле, не коротенький, а низенький, да, вот как-то так. И, девочки, ну вот вы будете буквально, плеваться говорить не буду, это будет достаточно грубо, но вы просто обрадуетесь, когда вас доставят к месту. Девоньки, ну смотрите, ожидайте того, что мужчина вас будет впоследствии поджидать в том же самом месте. То есть я же говорю, он как будто бы будет знать, где вы работаете или где вы живете. И в какой-то мере на некоторое время он будет вас окучивать, девочки. То есть вот это то, что произойдет достаточно скоро. Вам придется приложить много усилий, чтобы отвязаться от этого человека. Потому что, ну вот я еще хочу посмотреть. Ну, я так понимаю, что он как бы, вот видите, у вас как от него медленно отходить будете, не получится сразу отвязаться. Будет склонять к любовной связи, будет рассказывать, что вы понравились, вы ему динамо даже выставите. Девочки, он будет вас перестревать. Вот мне хочется сказать, будет вас поджидать, что ли. Вот мне карты ожидания, да, вот такое впечатление, что будет подсиживать. Сидите ждать, когда вы выйдете из дома или с работы, где вы там будете машину заказывать, откуда ехать будете. Вот это то, что произойдет. Такое знакомство от лукавого, читаю по карте. Знакомство, которое, ну, вам как бы не подпрыгнуло, но тем не менее для кого-то из вас этот расклад проиграется буквально скоро в жизни, мои хорошие. Вот так показали карты, позицию первую. Позиция номер 2 и королева Пентаклей, стихия Земли. И тема нашего сегодняшнего расклада «Стучит, гремит». Новость, событие на пороге. Выпало. Кладем. Девоньки, я не знаю, здесь либо у вас есть человек, которому, ну, который будет предлагать вам либо сойтись, либо замужество, да, вот как-то сойтись именно. Причем человек старше вас по возрасту. Мне старания мужчины падают, причем который может быть на расстоянии от вас, который фалует создать с вами семью. Мужчина, который, в принципе, вы симпатизировать будете и он. С одной стороны, мне хочется сказать, судьба подрулила, да, а я даже не готова к этому была. С другой стороны, здесь, понимаете, очень похоже на ситуацию, когда вы уже знакомы. Почему? Потому что мне не падает карта знакомства, это раз. Во-вторых, у меня
вот как будто бы совершенно неожиданно для вас будет предложение от человека, от которого вы не ожидаете. Вот так. То есть для вас это будет событие событием, вы не будете готовы. И у вас здесь ваше отморозилось, да, я отморозилась, я не могу понять, да, что происходит. То есть здесь колкость с вашей стороны из-за неготовности человека предложить вам что-то серьезное. И я иначе скажу, совсем по-простому. Совершенно неожиданно человек, с которым вы либо работаете, либо рядом живете, тогда это недалеко от вас, либо он вообще ваш кум, может знакомый, может крестил ребенка, может еще как-то, может вы крестили его ребенка, вот здесь что-то такое падает, который в принципе в какой-то момент либо уехал, либо на расстоянии вы от него, либо как, вот здесь его прибытие, здесь когда он появляется, увидится. Случайная встреча, случайно увиделись, но разговор достаточно... Вот знаете, на уши не оденешь и на голову не натянешь. Почему? Потому что как бы знаете друг друга, возможно, много лет. Когда вы совершенно, тем более еще куда-то уезжал, когда вы совершенно случайно пересеклись, и вдруг в этом пересеченном разговоре, неожиданно с его стороны, разговор о намерениях, я хочу, чтобы ты была со мной, да? Чтобы не было никаких преград. Разговор о каких-то планах, даже спор какой-то по этому поводу. Здесь либо на служебный роман выходит, либо на предложение, девочки. Вы опешите, я вам должна сказать. Здесь по этому разговору вы буквально, ты что, Мишаня, я же вообще даже не по тем делам, да, вот совсем как-то. Так вас еще самое интересное, вот вытаскиваю карту, перед выбором поставит. Девоньки, что-то как-то, знаете, выглядит, как будто бы человек, которого знаешь, даже подумать не могли. Ну, либо не ожидали от него чего-то такого, знаете, серьезного, может быть, относительно. Обалдеть. Как хотите. Но я вам говорю то, что падает. Жезловым он мне идет, девоньки мои дорогие. Он не просто будет о чем-то говорить, он будет серьезно предлагать вам либо съехаться, либо продать жилье, переехать к нему. Ну вот что-то, либо сказать, я тут занимаюсь покупкой жилья, либо чего-то. И вот эта дорога, либо он где-то себе присмотрел жилье, вы работали когда-то вместе, и он будет звать к себе, бросай все, продавай, переезжай. Но здесь очень странная карта. Но это не знакомый новый, девочки. Это не новый знакомый. Я не могу сказать, согласитесь вы или нет, потому что вы, я же говорю, такое, знаете, опешила. Я не ожидала такого поворота, да, событий, но вы будете не готовы к этому разговору. Я не знаю, на что вывезет этот разговор, но вот то, что вы буквально будете общаться, вы именно увидитесь. Опять-таки, увидеться можно в скайпе, например, да, в вайбере. То есть вот у меня... он на расстоянии, да, либо он приезжает и вы пересекаетесь случайно, либо вы не будете ожидать его визита через звонок, но здесь если звонок, то видеозвонок, вот так, вы увидите друг друга, вот это вот очень важно проходит по картам. Так что, девочки, ждите какого-то такого предложения, которого вы не ожидаете. Кто знает, может быть, вы ждали когда-то давно такого предложения, уже и забыли давным-давно, да, про все, а оно вот выстреливает. Ну вот как это так показывают нам карты, позиция номер 2. Так. Двигаемся дальше. 3-я позиция и королева мечей. Стихия воздуха. Давайте посмотрим. Стучит, гремит. Новость или событие на пороге.
Здесь кто-то поможет раскрыть обман, вот так бы я сказала. Причем обман, смотрите, сейчас я выложу. Здесь новость. Здесь как сорока на хвосте. Я не знаю, мужчина или женщина будет вам звонить, но в любом случае больше похоже на телефонный разговор. И здесь кто-то спалится, девочки. Падает мужчина, король пентаклей. Мужчина, которого вы ждете. Откуда вы ждете, сказать не могу. Мужчина, который либо делал предложение, либо вы считали, что он вас любит. Мужчина, с которым вы общались, возможно, переписывались. Вот как будто бы кто-то говорит о том, что у него развивается любовная связь за пределами ваших отношений. Вот так бы я сказала. Я не вижу, чтобы он был вашим мужем или нет. Вот тут непонятно, да, то есть, может быть, были разговоры о намерениях какие-то. Но здесь будут рассказывать, что увидели, о каких-то планах, что у вас есть соперница и что он влюбился, да, вот показывают барышню, фифочку показывают, его общение с ней показывают карты, и как гром среди ясного неба, да, вот неожиданно нарушающее ваши комфорты и тишину, вот это известие, девочки. Знаете, я смотрю просто на вашу реакцию. Разное в жизни, конечно, бывает, но у вас как будто бы слетают буквально с переносицы розовые очки. Как будто бы жизнь прокручивается буквально, да? Прокручивается, ну, жизнь, связанная с ним, отношения. Вот здесь тяжело, да? Здесь тяжело, и не смогу простить обман, не смогу простить ложь. Мне так и хочется сказать, что вы не будете ничего делать, ничего. Но здесь как период ожидания, позвонит или нет. Если позвонит, то что будет говорить? Вот так. То есть здесь как бы вы для себя будете, знаете, как отчуждение для вас будет единственным выходом, да, как предательство вы будете, тяжелое предательство рассматривать эту историю, но сами вы ничего делать не будете. До последнего, да, вот будет сходить на нет, вы, скорее всего, вы будете готовиться к разрыву, но предпринимать ничего не будете. Здесь идет после этого сообщения ожидание его известия от него, что он скажет, что он как заявится, не заявится, что он скажет. То есть вы будете придерживать, все-таки хочу его услышать, хочу понять, что он себе думает, да, вот у меня карта. Момент отчаяния, подставы, вы уходите в себя. Из-за новой барышни, она молодая, девочки, вот так и хочется сказать, вжарился в молодую, да, то есть тут как бы вы будете буквально прокручивать все, девоньки, но тот период печальный будет, конечно. Мне не показывают карты, проявится он или нет, просто вам кто-то позвонит и скажет, вот буквально со слуха, я видела их, я знаю, что он с ней, там, кто она, знаете вы ее или нет, я не знаю, и я слышала или слышал о их планах, или его планах, вот как-то так показывают карты мне эту позицию. Сори, но, к сожалению, для кого-то из вас. Я так понимаю, мужчина, ну, смотрите, если он не проявился в раскладе сразу, то я могла бы предположить, что вы его откуда-то ждете. Либо куда-то уехал, либо куда-то поехал, потому что вы ожидаете человека, и заканчивается расклад ожиданием, что он скажет, когда позвонит, нарисуется, приедет. Да, вот как-то так проиграли карты мне эту позицию, дорогие мои. И четвертая, последняя позиция для королев жезлов. Это стихия огня. Стучит, гремит. Новость, события на пороге. Прошу прощения.
Тут наоборот карта, в общем-то, достаточно, девочки, хорошая. Новость, но тут, скорее всего... Ну, сейчас я вам объясню. Сейчас. Так. Странно здесь легло. Девчонки, вы тут либо старшего брата, либо отца недавно хоронили. Вот карты показывают, совсем недавно. Пожилого мужчину, судя по всему. Если, конечно, человек не при смерти. Вот что-то здесь такое, отца, отчима, я не знаю, вот что-то такое вот падает. Но это уже произошло, либо будет, да, тут не об этом расклад совершенно. Девоньки, смотрите, здесь очень радостная карта, если не считать вот, скажем так, побочки, да, побочного. Не знаю, как это имеет место быть, может, эта карта как подсказку просто дают. Смотрите, девчонки, очень скоро вы получите известие, долгожданное известие о приезде. Причем, я бы сказала, что-то изменится, изменится какая-то ситуация, и для вас будет очень важное сообщение о приезде какого-то мужчины. Мужчина, который либо где-то на заработках, либо где-то выполняет свою работу. Вот здесь ожидание и терпение, да? Ожидание и терпение. И вот здесь не так просто от него известие, как известие о том, что приедет, выезжает. Здесь как запланированный маршрут, который человек уже как бы, ну вот знаете, такая оплаченная ли дорога, либо это дорога, которая уже запланирована, билеты, может быть, какие-то, либо дата какая-то будет названа вам. Вот как-то так показывают карты. Здесь приедет с любовью. И, девоньки, здесь очень такое сяево, да? Такое сияние у меня по карте идет, вот как будто бы уравновешивается что-то. Вот потеря пожилого мужчины, да, и вдруг вот такая вот радость, вот она как бы перекрывает вот эту потерю и грусть, да, по ушедшему. Вообще, девочки, я должна сказать, что здесь как будто бы вы ждали очень долго этого момента, ждали либо этого сообщения, либо приезда этого человека, этого мужчины, да, вот тут вот это как бы, причем это, знаете, как выглядит? Это выглядит как совершенно неожиданная переменчивая ситуация, вот когда что-то изменилось, как будто бы не должен был, но, слава богу, получилось, вот так вот. Подвернулся случай, вот подвернулся случай. То ли кто-то заменит, может на работе, может еще как, но совершенно закон, вот я же говорю, может быть билеты какие-то, там мужчин очень много, может быть кто-то подменит. Девочки, у вас скоро просто будет действительно сообщение, что жди в гости, жди домой, жди в гости. Я выезжаю, да, я скоро буду, вот что-то такое. Здесь такая непомерная радость. И есть омрачающий этот расклад вот ситуация, то ли при смерти пожилой мужчина, то ли он умер, и как бы еще не прошло вот время какое-то, да, вот в ожидании всего, вот может даже ожидание прикованного к постели пожилого человека, вот так вот. Так что, девоньки, ждите, скоро сообщение будет, и человек вот вскоре после этого сообщения появится, я бы так говорила по этому раскладу. Вот такой у нас легенький расклад получился на этом канале, слава богу, хоть один сегодня смогла здесь сделать. Постараюсь с вами сегодня надолго не прощаться, если у меня, конечно же, получится. Но говорю, до скорой встречи.